точно на этом заработаешь. Корейцы придумали подушку, которая избавит вас от храпа. Это молодой стартап, который собрал на Kickstarter больше $300 тысяч. Чтобы слушать ваш храп и предпринимать действия, подушка оснащена умной системой, которая распознает звуки во время сна, распознает храп и перестраивает положение головы до тех пор, пока не найдет позицию, в которой вы перестанете храпеть. Как только этап прекращается, она возвращается в исходное положение. Удовольствие не из дешевых. Стоимость подушки около $400. Больше разборов бизнес-идей в нашем телеграм-канале. Подписывайся по ссылке в шапке профиля.